и стали сами в себя стрелять. Молодой офицер встал на камни, это буквально у берега моря, встал на камни, приложил пистолет к своему виску, выстрелил. Обессилевшееся тело свалилось в воду, а на этом месте висло большое красное пятно. Затем на этом месте становился другой офицер, звания не помню, запомнил виски, убеденные сединой, и измученное лицо. Он встал на камне, начал пролаживать пистолет в своему виску. На это время подбежала к нему женщина, также немолодая и убеленная сединой. Она со слезами на глазах начала тем голосом кричать, не делай этого, прошу тебя, ради наших детей и внуков, не делай. Подбежали к нему моряки, отняли пистолет, а его переодели, не солдата. Это был генерал Типанович. 250-дневная -ти оборона города Севастополя золотыми кухмами вписана историю Великой Отечественной войны. 2 июля 1942 -го года для участников обороны Севастополя стала. Рапплант. Фашисты схватили нас в плен. Какое это неприятное слово. Лен – это страшное и тяжкое испытание, которое не каждый может вынести. Нас по пять человек построили в колонну и погнали колонны в, в, в дорогах Крыма без пищи и воды. Шла колонна, опустив головы, напоминала похоронную процессию. Тех, кто отставали ранеными, фашисты пристрелили. Когда солнце клонилось на запад, на победили ночлег. На всю жизнь я запомнила первую ночь в плену. Где-то в полночь пришли здоровенные фашисты и начали насильно уводить девушек. Поднялся страшный крик. Не все вернулись обратно, а те, что вернулись, были избиты и изнасилованы. На утро нас снова построили в колонны и погнали в для военнопленных под Бахчисараем над речкой кача, что в переводе с татарского –– «холодная». Днем нас жило кремское и солнце, и лил дождь на голову, а ночью так тянуло с качинской долины, что в одной гимнастерке было просто не молото. Нас здесь держали, как около, около, месяца. Вот от, от содержания нас в таких антисанитарных условиях началась эпидемии дизентерии. Многие умерли, вот этой инфекционной болезни. Затем нас также построили в колонну, вот я человек, и погнали в Симферополь, в Симферопольскую тюрьму. Здесь нас держали до 15 сентября. 15 сентября нас у всех построили в колонну. На дорогу дали испорченную селедку, которая была в был полной Хлеба и воды не дали. Пригнали на железнодорожный вокзал. Нагнали вагоны, товарняки, закрыли на замки и повезли. Шел третий день наших мучений без воды. Поезд на каком-то маленьком подустанке остановился. Мы все страшно в вагонах кричали. Фашисты ходили по вагонах, пробирали, и есть трупы. Забирали и обратно нас закрывали на замок. А рядышком ну, там такой поселок маленький, и ведь мы люди, евреи, слышали, что мы там кричим, шли с ведрами, шли с вот так вот хлеб мы Ну, нас закрыли, и людей фашисты поразгоняли. На третий день нас привезли в город Славуту, в каменец области. Это наши бывшие казармы, наш военный гарнизон. Нас разместили здесь по, по казармах. В Славутии господствовала смерть, сыпной тип. Очень тяжело было нам зимой, потому что помещение плохо отапливалось. Нари, на которых мы находились, даже не было свободы. В январе месяце 1943 года, когда фашисты потерпели поражение под Сталинградом, нас всех поспешно устроили в колонну по пять человек и погнали на железной дороге и вокзал. Загнали в вагоны товарники, через щель, который бы нападал в снег на голову, и повезли горы из леса и романи. Так везли нас девять дней. Многие ну умерли у холода и от болезней, и от голода. Вот. За 9 дней нам дали только два раза, как называется, горячую пищу. Ну, какую-то, называется, суп, горячую пищу, да. Мы, мы этим были довольны. Нас привезли в город Золист, распределительный Здесь в городе Золисте фашисты хотели завербовать нас всех работать на военных заводах мы все категорически отказались. Указал на международный меморандум положение о военно -пленных. Не имеют права посылать военнопленных подписанные на Женевской конвенции в 1928-1929 годах. Такого дневного протеста у советских военнопленных женщин фашистских не ожидали. Эта победа стоила нам дорогу за отказ от работы до военных заводов, нас всех пожизненно заключили по знанию смерти равных как других заключенных. По пути в Германию я моя боевая подруга Крючкова Ключкова и что после сыпного типа, кажется, они укрепли, в дороге простили, поднялась температура. Ну, нас подозревали сыпной тип, нас поместили в сам час. А всех остальных повезли в лагерь. Когда мы с Марией немножко отрекли, нас также повезли в концлагерь. По пути в концлагерь мне и Марии пришлось испытать ужасы фашистских тюрем. Первая тюрьма – это был город Дотман. Нас поместили в маленькую камеру, наверное, полтора метра, наверное, в квадрате. Кроме подвесных нар, закрытых на замок, и группа ну, там другого ничего нет. Здесь нас держали недолго перевезли <къех>, уборы в дно и что? Здесь нас поместили в камеру совсем всем них. Под потолком была тусклая лампочка, над потолком то и дело раздавались тяжелые шаги полных сапог и стук пишущей души. Нас с Марией донимал год, и вдруг лазнул замок, наша дверь открылась. Зашла надзирательница, не сам миску, а у миски две головки капусты, фиолетового цвета, салаты. На кажется, жестикулирует руками, пока надо эту капусту резать, и нам приготовят обед. объекты. ушла, что а мы с Марией заработали? Работаем. Мы по пару кусочку капусты съели. <coughs> как только мы закончили резать, значит, там глазок было, на за нами Тут же снова пришла надзирательница, зашла, посмотрела на нас, затем, укладывая пальцы на капусту, на филубы, сказала, Руси швайни, забрала капусту и ушла. В этот день нам не было ни обеда, ни ужина. Потом нас перевели в город Ханогар. Здесь нас поместили в маленькую камеру, что-то 8 человек. Дышать нечем, надо закрыть. И у них почему-то и стены влажные, и пол мокрый. Так, и них вот так стоять целый день. И сесть на мокрый пол и сидеть. Здесь нас то долго не держали. И привезли в Берлинскую тюрьму. Берлинская тюрьма особенно Какая она большая, и какая страшная. Какое варварство подчинение фашисты над теми, кто был заключен в ее застенках. За дверью той и дело раздавались тяжелые шаги полных сапог, в замков и страшные крики за ключом. Настал день, меня и Кучкова повезли до Чезакеронного вокзала для отправки в концерн. Нас везли на машине. Машина разделена на четыре камеры. Каждая камера рассчитана на одного человека. Но так как мы были такие истощенные, и меня и Марию толкнули двоих, мы сначала не поняли, мы думали, что это газокамера. И когда заработал мотор, а когда уже машина двинулась, мы поняли, что это не газокамера. Привезли <coughs> нас на железнодорожный вокзал. Садили в вагоны для заключенных и поисков. На конечной остановке нас всех вытолкали из вагона, Ми були окружені женщинами, одіяні у чорну есецівську фору, грезінами в палкам в руках і на руках. Ні слов, щоб дідилися, такими негодяями були для заключених ті, хто носив есецівську форму. Нас построїли по п'ять чоловік у колонку і однак. Весь кучковий, більше всього випадки на сім'я в мані розірательність. Так как были одеты, мы ее не На заряднице то и дело сыпали нас палками удар и кричали. Рот так мелький, груси швали, шней, шней. Подходя к лагерю, самое страшное, что возле глаза, сооружение из серого кирпича, над которым, как меч, устремилась в небо квадратная труба который у черный густой дым, несящий человеческие жизни. Это был крематорий. А рядом с зданием приземлится. Это была газоканара. Сам лагерь обнесен четырехметровой кирпичной стеной. А еще сверх четырехметровой стены два метра металлическая погража, а с лагеря от самой земли и до конца. Привлечет того города, по которому пропускали то высокое Перед нами открылась брама, брама ада и пекла. В глаза бросилось множество приземистых деревянных бараков. А с левой стороны стоял барак высокий, светлый. В этом бараке разлучалось зверье лагерное. Во с комендантом лагеря Зуриня. По правую сторону была первая баня, там кухня, затем бункер тюрьма строгого режима. А между бункером и капитальной стеной коридор расстрел. Нас завели в баню. Отняли вещи, документы и ценности. Нас, женщин, все пострелили на После такой омерзительной унизительной процедуры мы были похожи на мужчину. Нам дали по кусочку мыла, эрзац с песком. Ну, и заставили единица. И нам выдали лагерную форму. Полосатые платье синий серый такой же без подкладки. На дворе стоял я месяц. На голову косилочка, на ноги брезентные башмаки, на деревянной подушке. И повели в карантинный дом в карантинном блоке узли знакомились, знакомились, с правилами поведения в лагере. Это было на стоянке своего рода мужчина. После месячного карантина меня и Кучков перевели на блок номер 32, где находились советские военно-пьяные женщины. Мы лагерный номер был двести В этом пекле Фашисты не исполнили волю советских военнопленных женщин, которые пришли в службу, в школу. Вели мы себе скромно, были дружно и сплоченно, за что все женщины лагеря относились к нам с большим уважением. Потянулись ужасно длинные ученические дни лагерной жизни. Тяжело представить себе человеку, поставив снег и раненый, который в нем не побывал. И вот если меня спрашивают, что было самое ужасное в этом гаре, на этот вопрос ответ однозначно невозможно, потому что в этих фашистских застенках ужасно было все.